Доброе утро, друзья. Очень приятно вас видеть возле своих экранов. И нам приятно, что к нам приходят люди, которые сразу же с порога говорят, вот не надо вот этого всего пафоса. Давайте ко мне просто так вот, потому что я обыкновенный человек. И действительно, вот мы с Викой так переглянулись. Но ведь правда, тоже, как и мы, кожа, кости. Вот нет же ничего такого. Латы сияющие, доспехи. А, ну, то есть с вами можно по-простому, да, Володя? Гутен Кришко. Гришко. Я очень красиво, здорово. Просто все по финшу. Здорово. Спасибо. Володя, вы же, вы же выступали с Мастрад Кабалье, да? У -у -у. Кабале с Повороте. И вот мы даже по-простому, да, снимут? И мы сегодня да. тоже выступим ну, если с вами. Да. Почему? Я не могу Если просто... гость просит, как мы можем да, Да бросьте, отказать? перестаньте. Спасибо, да, я люблю вас, спасибо. Дорогой Володя, мы с вами когда последний раз встречались, по-моему, в той студии еще, да? Ну, неважно, неважно. Мы с вами говорили о том, что вы как раз представляли свой локомотив на новые рельсы, на рельсы эстрадные, не это слово попсовые. Скажите, да. как произошел переезд и что очень, сейчас происходит? Очень удачно. Пожинаете ли уже плоды? Очень удачно, успешно. Когда я вернулся с Америки, уже от мой в Донецкой области, был пятисотый концерт. Так быстро время идет, очень быстро, за пять лет. Очень быстрое время. Так что много-много репертуара мне пишут композиторы. Я начал писать музыку, интересную музыку, музыку пробила. Вот, знаете, вот в чем мне интересно творчество Стаса Михайла? Не то, что он как поет, ему со мной нельзя рядом становиться, поэтому, ну, извините, не скромно так тоже. Э, в этом я академик, да. Но вот слова его, тексты, они действительно от жизни. Вот они он этими берет. Так что я не исключение, скоро в этом году появится мой новый компакт-диск под названием «Чужой рай». Почему «Чужой рай»? Потому что все, что там, все, что хорошее на Западе, там все это все чужое, это все не наше. Поверьте мне, за 25 лет жизни там, за, за границей, я этот вывод подтверждаю каждый день, выходя на сцену к нашему зрителю, к нашему слушателю. Вообще интересная программа у меня будет, и 5 марта у меня сольник мой первый, эстрадный. Ни одной ноты классической не будет живой звук без фанеры. Кстати, скоро примется закон, поздравляю вас, поздравляю всю страну, Вану, всю страну да поздравляю. В России это будет скоро закон, а запрете фанеры полного плюса. И вот тогда к нам, в нашу страну, бывшие пенсионеры уже не поедут под полный плюс петь. А вот есть голос, будешь петь. Нет, будешь выпускать компакт-диск. А что значит бывший пенсионер? Вы ну, вот я хочу сказать... Мне не... кажется, что старая школа, наоборот, как-то вот ну бравирует тем, что они могут без фонограммы. Я петь. хочу сказать, Нет? что классика в этой стране, я заявлял неоднократно, никому не нужна, mm -hmm. к сожалению. Ну, не до классики. Бытовуха, бытовые песни, которые более доступны к душе, понимаете, к сердцу не заморачиваясь Вагнера, Чайковского, понимаете, вот приедет к нам мистер Д, испанский тенор, пенсионер, и будет по полный плюс петь на площади. Оно никому не надо, понимаете. Мы заслуживаем другого отношения к себе. А рынок... Межнирынок... вот с этим, да, рассказать. дело в том, что подождите, а вот интересно, вы в принципе имеете право, да, вот говорить о том, что в этой стране опера и искусство это высокое не нужно, потому что да, ну, я вы, здесь уже, прав. вы уже здесь побыли в этой, в, этой, в этой шкуре, что я называется. Я состоялся да? как певец. Попробовали. И обо мне Нью-Йорк Таймс написал только 21 раз упомянул за мою карьеру. Нью-Йорк Таймс. Только моих партий спетых первого положения в лучшем театре мира 41 роли. Вы понимаете? Это, это достижение. Это я 41-й 41 олимпийский чемпион. Можно так просто переводить. Понимаете, или набил столько раз лицо Африкан-Американ, как наш Виталий Кличко. 41 раз. То есть это, это победа, поверьте мне, это победа, да. И хочу сказать, что я на стороне украинского артиста, я их защищаю. Потому что все украинские артисты, они все голосовые, они все с голосом. Вот. Все, а кстати, что это? Да? Это лень или что? Да. Почему же? Так Вы знаете, действительно, вот как говорил великий Шевченко, надо поехать туда, надо себя там уметь продать красиво, получить за это деньги, гонорары, статус, а потом вернуться сюда. Мне здесь платят так же, как и там платили за оперу, понимаете? Но там я трачу на одну постановку, тратил, тратил, уже ушел из оперы месяца. Три месяца и мне мальчики объясняли нетрадиционной ориентации, как мне надо любить Ольгу. Mm -hmm. Они мне объясняют. Я хотел, чтобы ты его любил, ты когда-то любил вообще. Понимаете, вот и так что гонорары уравнялись, но я рад, что я здесь. Я молод, энергии, много, и я хочу побыть со своей публикой. Вы знаете, нам будет очень интересно вас спросить, вашу рецензию получить на то что явление, я так это называю, что все-таки среди молодых, да. я вижу сейчас, набирает обороты то искусство, от которого вы, ну вот как бы, отказались. Ну, может быть, это громко я так сказал. Давайте мы об этом поговорим. Давайте. И вы скажете Давайте. свою точку зрения. Давайте. Песенка с одноименного последнего, к сожалению, альбома Whitney Хьюстон. Мы сейчас, наверное, все-таки уделим внимание этой легендарной певице. И мы знаем, что Владимир Гришко, нашему сегодняшнему утреннему гостю, выпала честь знать лично, да? Я был на концертах в Лос-Анджелесе, когда пел там. И были общие такие пати после открытия Open Night, когда была опера. И туда были приглашены все звезды Голливуда. Вот, все с Бервери Хиллз, люди, где живут, так модно говорить. И я видел эту легендарную, нашу, выдающуюся нашу, потому что она действительно принадлежит ей на всему миру, Питни Хьюстон. Да, вечная память. Вы знаете, когда я услышал, что ее нет, это просто печально, просто шок, шок. Потеряли мы такой голос, потеряли такую энергетику бешеную на сцене. Вот эту харизму, эту правду, которую она несла. Я очень знаю ментальность американцев, я прожил там многие годы, понимаете, я уже отличаю, где ложь, а где правда. Mm -hmm. Вот когда они смотрят одно, говорят, а думают совсем mm -hmm. другое, это я уже улавливаю. Mm -hmm. Вот чем и ментальность украинских людей, славян отличается от американцев, я это понимаю. Но вот она всегда была прямая, правдивая, вот она все говорила, то, что она, понимаете, представитель великой нации, вот, африкан-американ, которые много людей гениальных вышли, вот, и Хочу сказать, что правда, действительно, вот этот оттенок ущемления, они, люди очень все талантливы, гениальны, но не чувствуют на себя этот, этот отпечаток вот какого-то бокового вот, такого взгляда, вот, понимаете, вот это... Володя, когда сейчас прошел шок и потрясение после ее смерти, и когда пролились первые слезы, сейчас уже, вы знаете, вытаскивается грязное mm -hmm. белье, и сейчас mm -hmm. все равно продолжается спекуляция на ее имени, да, и на смерти Витни там сейчас как-то все больше говорят на наркотической зависимости, алкогольной, mm -hmm. мужа Бра Брауна, этого несчастного, вспоминает, что, дескать, он ее, так, ее, ее довел, но ну, тоже, по-моему, величайшая глупость, ведь согласитесь, то в таком случае, ребята, у нас на Украине, давайте далеко не будем ходить, каждая вторая женщина мужем битая семерополавком и тоже... Каждая могла бы из и так и так далее. Излишество нехорошее. Но тем не менее, нет, никто не виноват. Это ее путь, я считаю. Она его сама выбрала. Умер не Бог, умер человек. Талантливый человек. Вот давайте не путать. Она тоже была, да, подвержена всяким слабостям. И вот здесь вот рассуждать и искать какие-то червяков в ней, ну, по-моему, не нужно. Это неправильно, потому что у Бога мертвых нет. У Бога все живые. Я бы хотел бы сказать, что а, а Витни Хьюстон те слова, которые я сказал, когда ушел великий поворот, великий тенор, человек солнца, человек душа, доброты, что голос Витни Хьюстон просто заснул. Она ушла, но она останется с нами всегда. Так что этот человек подарил нам столько вечных хитов, и она всегда будет с нами. Так что надо о ней помнить только о лучшем, о добрее. Да, вот это моя точка зрения, как просто в моем. My private opinion. Давайте все-таки, да, действительно отдадим дань уважения и памяти всем, кто да, ушел. И давайте все-таки сосредоточимся не на них, а на тех, кто еще живы, о ком мы еще можем говорить, о кому мы еще можем помочь. У Владимира Гришко уже был опыт, он пытался помогать молодым талантам. И давайте вспомним Виктора а, Мильника, да, с которым вы когда-то вышли на сцену и в котором вы увидели луч. Да, я думал, что это будет будущее, это будет второй украинский поворот, это так, это факт. Я сделаю человеком года, все возможно, очень много энергии в него вложил. Понимаете, возле меня, мне многие, продюсер центр у меня большой, возле меня появляются люди, я вот вкладываю в них все, потом их крышу рвет, понимаете, вот они уже хотят бешеные сразу гонорары, денег, все. Сколько продюсировано стоило, скажем, господина Киркорова, какой-то артистки, если он продюсирует? Это же бешеное бабло, да. Я со своих Это миллионами ничего, считается? Да, или... я со своих же ничего никогда не беру. Я я передаю ту школу, то мастерство, которое годами зарабатывал. За которое за урок я платил по, по 400-500 по долларов за мастер-класс убил Шумана. Повороте мне это бесплатно давал. Ну что, это был человек Солнца. Его нельзя сравнить с мистером Д. Теннором. Нет, там совсем другое. А вот он любил певцов, он любил теноров молодых и помогал. И также я своих люблю. И что там... случилось с Витром Мельником? Ну, понимаете, ну, появился обман. Он стал очень. Как вам сказать, он сразу все получил в жизни? Сразу все. Человек года. Вау. Слишком легко, да. наверное. Слишком легко он поднял. Да? Потом начала рвать крышу. Вот я такой, я такой великий, все, давай мне платить, и все. Где я... этот великий сейчас? Не сейчас великий, где-то в Одессе, в ресторане. А, Понимаете, это вот очень так, друзья, печально. Бывает. Очень печально, да. И, и, других, я не хочу говорить, певцах, которые попадали ко мне. Mm -hmm. Вот, и потом их даже, я даже Кондратюку не говорил. И, и они знали, чьих их просто выгоняли. Потому mm -hmm. что нутро внутри гнилое. Понимаете? Mm -hmm. Вот когда человек выходит на сцену, сразу видно, вот эта помпа, харизма, вот как она адреналин выбрасывает, какой ты правду несешь со сцены. И все. А если человек уже сразу думает только о об бабле, о деньгах сначала, ничего не будет. Когда, вели, как, когда Великий Воронин сказал, что имя легко заработать, но удержать это имя, вот в этом есть борьба, вы понимаете? Так что мои ученики, многие понимают об этом, а многие не понимают. Вот с теми, кто не понимает, попал возле меня на сцену, это счастье, все, понимаете? Это сразу, что я попал с, повороте когда-то на сцену. С Кабалье, с этими легендами, с Кончаловским, с Мирелло Френи, Валерием Салычем Гергиевым, понимаете, Франко Дзеферелли. Да это же люди, это машины. Да я просто как мышка вот там под паркетом сидел и смотрел учился. Вы правы, абсолютно. Все-таки, наверное, человека нужно судить еще и по его учителю. Скажите, вот вы говорили о том, что сейчас, допустим, вы осознали, почувствовали, да, что опера не имеет своего, да, зрителя у нас в стране. И вот. все-таки здесь вот появляется у нас а, господин Кривошапка. Шапка, да. появляется Леша Шапка. Леша, Кузнецов, Кузнецов, Леша. А, да. Ребята не понимают, в какое дело они ввязываются. Или, или что это? Почему опера? Почему молодые люди, модные? Или, может быть, это начало, а потом вот, ну, как бы, да, продолжение быть таким же как а, у вас. Да. я хочу сказать что карьеру которую сделал гришко в этой стране больше никто не сделает нет это сложно это под этим lots of politics что это политика это очень понимаете твой ген должен быть представитель нетрадиционал ну, это правда, да, извините, я говорю, я очень люблю представителей нетрадиционной ориентации. Ну, я к ним очень нормально отношусь. Ну, пробиться туда наверха, дирижер – нетрадиционал, а, гример – нетрадиционал. Твой персонал правит менеджер тоже точно не традиционал. Туда попасть надо, наверное, что-то себе сказать. Готов ли я Пойти на этот шаг, чтобы сделать карьеру. Сейчас, знаешь, его бизнес, короче, напоминает мне такой, я бы такой слоган выдал, почувствуй себя женщиной. Ребята, да? у нас есть телефонный звонок, вам звонят. Я очень рад. Гутен Алло, здравствуйте. Алло. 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 Здравствуйте, доброе утро. У нас Володя Гришко. Наверняка у вас есть к нему вопрос. Представьтесь, пожалуйста. Добрый день, Валентина Выжгород. Очень приятно, Валентина. Вы хотите задать вопрос? Я бы очень хотела спросить, один из учеников у вас был Александр Скичко, который сейчас принимает активное участие в разных конкурсах. Что вы можете сказать о нем? Нормально. Э, Спасибо. Это не ваша заслуга, что человек так вышел в людях? А -а, Скичко, помню, прекрасный парень, э -э вот, Черкас. Э -э очень креативный, талантливый. Вот. У него очень были на мое мнение очень вокально яркие данные. Но он выбрал более другой жанр, понимаете, пошел вот бородисты Хотя, ну, наверное, он молодец. Я поддерживаю его. Молодец, парень, молодец. Попробился в Москву, но я дал ему, понимаете, вот главное педагоги дать веру в себя. И если ты попадаешь к правильному педагогу и он в тебя просто вот эту вливает массу поток позитива энергии, с тебя будет толк. Тогда парень идет вот так. Да? Это правильно. И вот Скичко, вот, молодец он. Он пошел, и я рад. Конечно, не хочу сказать, что в него погиб великий Руфа великий Бас. Этого не было бы. Но фактура, да, присутствовала. Харизма, да. Богатые родители, да. Все. Все сошлось. Да, все есть. Владимир, у нас сегодня в студии Международный день родного языка. Я знаю, что вы в совершенстве владеете итальянским и английским. Мы можем услышать что-то в вашем исполнении? Хотелось бы на итальянском. Для меня это очень

Петь такие песни буду. А я зачем? люблю жизнь. А вы знаете, а меня это даже радует. Да? Володя, давайте да. еще несколько слов о концерте, который, о. на который мы должны все прийти, да? Я приглашаю всех на шару. Просто друзья идут так. О -о -о. Да. Класс! Отлично. А, то, что там будет, это будут -то премьерные песни, которые еще, наверняка многие не слышали. Это новый да? альбом эстрадные, эстрадные песни. Ни одной классического произведения там не будет. Я не буду разочаровывать. Даже не приходите люди, которые хотят Гришку услышать. Okay. Арии нет, я хочу совсем другому показаться в эстраде, и у меня это получается. И Роман Булгачев, российский композитор, э, Олег Шах, Виталий Волкомор, то есть... Э, будет мои произведения, будет интересный вечер, Сани Лорак. Вот такой, бомбезный. Кто успел еще купить билеты, билеты дешевле грибов. Я хотел бы, чтобы действительно люди пришли и получили живой звук. Прекрасный балет с Москвы, победители конкурса «Минуты славы» на ходулях. Оркестр будет интересно. Короче, все, кто интересно. любит кастанеду, приходите. Билеты дешевле да. грибов. А, ну, если что-нибудь давайте из новенького. Вы тут в гримерке пытались напить, а да. А я, а я. Нет, раскрепил Опять таки не вам это. Какая ну, я... ты сейчас красивая! Господи! Господи! А я не бросил мир к ногам твоим Ты проси, ты прости Любовь назову твоим именем на цепь, Всю жизнь назову твоим именем Какая ты сейчас красивая Ангел мой вечный Мне очень приятно, что вы здесь. <свят> спасибо. Я бы еще и Хариссима. <свят> <танцевала свят> <с вами. свят> Какая ты сейчас красивая. Есть я запатентована. Да. Владимир Гришко был сегодня с нами в Морген, Спасибо вам огромное. Спасибо. Хорошего <свят> вам дня. Спасибо. Высыпайтесь <свят> вместе <свят> с нами.